Привет, друзья! Сегодня мы будем отвечать на ваши вопросы. Очень много вопросов скопилось по коробке передач. Передо мной механическая коробка. Я думаю, вы все знаете, как она выглядит, те, кто следят за каналом. Сегодня мы будем отвечать на самые основные ваши вопросы, потому что есть вопросы, которые действительно волнуют людей, но есть, на которые, во-первых, без вскрытия не ответишь. Но давайте так, приступим к тому, что хотя бы можно предположить. Итак, первый вопрос у нас. BMW E32 кузов. Получается, воет именно только первая передача. И человек спрашивает, что это может быть. Выработка зубьев, либо втулок, подшипников и тому подобное. В общем, первое, на что стоит обратить внимание, это, скорее всего, выработка подшипника вот здесь вала. Потому что, когда вы включаете первую передачу, вот она находится и соединяется вот с этим вот колесом. Вот, это первая передача. Здесь очень большая нагрузка идет именно на подшипник. Поэтому возможно, что это подшипники, либо это вот эта пара. То есть здесь где-то выработка на вот этой, может быть, маленькой шестерне. Из-за этого у вас появляется небольшой шум. Второй вопрос. Человек пишет, что при движении накатом у него появляется шаркающий звук в коробке, то есть где-то в этом районе, как будто вот защита об колесо трет. Что это может быть? Давайте опять мы посмотрим на коробку. То есть понимаете, что, да, еще он пишет, что сцепление, когда он выжимает, то есть звук этот пропадает. Опять же, когда все это без выжатого сцепления происходит, все это вращается у нас. То есть где-то, скорее всего, опять же, это может быть подшипник первичного вала, потому что все это идет в соединении, то есть коробка объединена с двигателем, и все это вращается. Когда вы выжимаете сцепление, это дело все отключается и не крутится. То есть получается, что где-то, если шаркающий звук, как будто что-то где-то трет, это процентов, наверное, 80, что это вот эти подшипники, потому что именно они больше всего подвержены износу. Еще один вопрос. Здесь Audi A6 C5. Пишет человек, что поменял диск сцепления и корзину, буксовало сцепление у человека. И теперь, когда он запускает двигатель в автомобиле, появляется небольшой стук. Из-за чего это может быть? В такой Audi, скорее всего, двухмассовый маховик. Из-за того, что человек поменял новое сцепление, но не заменил маховик, а он именно меняется с комплектом сцепления, потому что по-другому все это работает некорректно. Скорее всего, что износился демпфер на маховике, и вот этот вот стук, он будет только усиливаться. То есть в итоге человеку придется заменить снова комплект сцепления новый и уже с маховиком. Поэтому обратите на это внимание. Это касается именно этих автомобилей. Audi, некоторые Opel, в общем, концерн GM и VAG. Нужно менять комплект сцепления вместе с маховиком. Ребят, вот вам несколько ответов. Они, опять же, поверхностные, поэтому не тыкайте меня палками, не кидайте в меня тапками. На самом деле, по таким вопросам нужно вскрывать коробку и смотреть. Не всегда можно прям вот по каким-то симптомам поставить диагноз. Все это вы прекрасно понимаете. Поэтому спасибо за ваше внимание. Спасибо, что вы смотрите. Спасибо, что вы с нами. Пока.